You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss. I guess they never miss, huh? You gotta... Здорово. Кто ты? Здорово. Че, о чем тут общаешься? Не понял. О чем общаешься тут? О жизни, блядь. На мотора похож на нас, на Моторолу. На Моторолу? Знал Арсения Павлова? Нихуя ты загнал, блядь. Я не с Донецка, блядь. Не брат мой, я с Моторолу, блядь. Донецка. Че? Базарит. На Моторолу, Я с блядь, Донецка, а похож. ты с Оренбурга, да? Да, откуда знаешь? Подожди. Ну, видно по тебе, похож. Ну, ты не с самого Оренбурга. А по тебе нахуй не видно, Бузулука, подожди. Разве Оренбург знаешь? А? С Бузулука даже. С Базулуцкий. Откуда ты знаешь, блядь? Да ну похоже, я тебя говорю. Ты у нас не был на Донецке в 2014 году, не? Вырубай сирену. Не, подожди. Уже понял. Подожди. Был у нас, братаха? Был? Нет. Что, не было еще? Да курви. Похож, ты И ёханый никогда не бабай. будет. Серега, да? Че? А ты вообще кто, блядь? Я Володя, Володя Громов. Гром, Громов? Гром? да. Позывной Гром. Я не знаю. Алло. С Новороссии. Пошли в комнату. Если мы- Володя Громов. А Ответь. откуда ты знаешь, что я Оренбург, Базлу, блядь? Откуда знаешь, братан? Ты ну знаю. Слушай, Ты же у нас воевал, Откуда? братан, помнишь? А? Ты же у нас воевал. Женька тебя, Женька Волков, да? Ёбаный ты в голову. Жека, что ли тебя не видно? Ты через контакт, блядь, знаешь меня, блядь, ты видел меня. Не, не через Ты пробил меня? контакты. Через контакт. В контактах ты по-другому. Ух ты, какие девочки. Третья? Ёханый бабай. Девчонки! Бляха-муха, красотки. Приезжайте ко мне в Три Пескаря. У меня ресторан Три Пескаря. Ты красавец. Да нет. Ты, фуфло. А? А ты-то кто вообще? Я полковник Громов. Громов? Да. А по нации ты хоть кто? А че вы попрятались все? Ну я русский, а кто я еще, блядь? Все вы как мыши попрятались, блядь. Не, подожди, не попрятались, блядь, свет вас выключили. Откуда ты знаешь меня, нахуй? А че свет выключили? В другой комнату пришли. Ну ты что, у нас не был, что ли, блядь? Ты, блядь, может, в той жизни я был, нахуй. Ты что, Ну ёбнулся, и что, блядь? что, был. Какой нахуй СВО, что, ёбнулся? Мы же за тобой следим, братан. Скоро за мной следили. Ну следим, да, и сейчас. Думаешь, мы просто так встретились? Не, не просто так. Не просто... По-моему, ты, молясь, выпил, слышь ты. Тихо, тихо, тихо. А я все время бухаю. Бухаешь? тоже. Ну, молодец, Сейчас уже вообще к тебе заебись. должны приехать, братаха. А ты меня ищешь, да? Ну не я, не. Я работаю, я в ФСБ. ФСБ Тебе работаю. долго ехать. А, ты ФСБ. Базара нет, нахуй. ФСБшник, блядь. Че, я сочинский, да? Уже выехали. Бухло. Николай. Да, выехали. Он И кто-то постучал, представляете, чувак сразу слился. Ох, вот это да, Бузулукский строительский колледж. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро.